Здравствуйте, дорогие друзья! Я приветствую всех, кто заглянул на мой канал. Муж на меня смотрит такими глазами. Мы сидим с Франсуа у врача, а у нас последний рандеву сегодня. Наше лечение заканчивается почти уже. Осталось 4 дня. В субботу последнее лечение. Вот так вот все быстренько проходит. Сегодня мы едим мидии. Чистый протеин. Avec des frites. Ты охранница? А глазки-то какие красивые. О. Сегодня очень хороший теплый день, 19 градусов. И поэтому народ повылезал на улицу. Забил пол. Как только тепло становится, так люди выходят играть в питанг. Сейчас питанг даже занесена в национальную игру. Но вообще это национальная игра провансальская. Играют в основном мужчины. Только 15% женщин играет. Allez. On a gagné. Oui. Ah. On a gagné, Oui. on a gagné. On a gagné. Ah ben le soleil est sorti. Сегодня у нас Мистраль, сильный ветер. Прямо около озера сдувает с ног. Здесь немножечко потише, но все равно чувствуется сразу. Обещает 3 дня. Будем опять ходить одетые, потому что он не просто дует, он холодный. Вот я сейчас иду, мне прямо в ухо дует. Пошли мы обедать. Всю неделю у меня не было времени писать толком. Кое-что записывала. Выйти не было времени. Завтра будет сумасшедший день, потому что с утра у меня лечение. Его надо закончить пораньше. Упросить, чтобы они меня пораньше пропустили, потому что мне нужно ехать на вокзал встречать моего ребенка нового. Завтра приезжает Мелвин. Его привозят из Белоруссии. Дорога была очень тяжелой. Сейчас вам скажу. 5 пересадок. 5 транспортов она поменяла. Везла двоих. Маленькую и моего красавчика. Ну, вот поеду их встречать завтра. Посмотрим, как мы встретимся. Сейчас пойдем пообедаем. Сегодня еще вторая половина дня более или менее спокойная. Но уже надо, знаете, что делать? Чемоданы собирать. Скоро домой. Вот такого хорошего мальчика ко мне везут. Мы в ресторанчике. Comment ça s'appelle le restaurant?
Martinez. Ресторан называется Мартинез. M-A-R-T. А здесь наши друзья жили в прошлый свой лечебный курс. И они нам посоветовали, что очень хороший отель и очень хороший ресторан. Мы пришли, мы взяли меню 23 евро. И сейчас у нас входное блюдо, которое называется томат моzzarella. Ну, тут есть и соус, крем-бальзамик, бальзамический соус кремированный. Есть немножко оливковое масло. C'est quoi ce petit truc blonde? Je sais pas. Ici, là. Oui, non, c'est pas ça. Les petites, les graines. C'est peut-être les épines de пан. Похоже, что это эпин де пана, эпин де пан. Ребята, я потом посмотрю, вам переведу. Не могу перевести. Потом по-русски найду. У нас сегодня на основное блюдо кюис де канар оранж. Это ножка утиная с соусом с оранжевым. О, господи, с апельсиновым соусом. Франсуашечка Монжа. Ресторанчик в самом деле очень симпатичный. И я думаю, что у этого отеля-ресторана, наверное, есть своя история, потому что он очень старинный. И я посмотрю сегодня. Мы просто не подумали. Мы очень все равно делаем какие-нибудь глупости. Мы не сделали никакой проверки, что это за ресторан. Мы пошли сюда по рекомендации наших друзей, которые здесь были в ноябре месяце. И вы знаете, он очень интересный. Вот тут напротив меня старинный камин. Правда, который сейчас уже не работает. Там стоят кресла, я сейчас покажу. Но вообще вот все. Отделка вся, гобелены все старинные, камин старинный, лепнина на потолке, потолки старинные. Говорит о том, что у этого отеля есть история, и плюс у них очень старинный пол. Сейчас я это тоже покажу. Вы посмотрите на их пол. Естественно, что это не 21 век, не знаю, когда это было сделано. Все гобелены на стенах. Лепнину я показала, и посмотрите, старинный камин, который, естественно, остался только для красоты, но он очень интересный. И часы, которые не идут. Это зал, в котором мы обедали. Он очень просто сделан, но вот это вот тоже классика. Вот это классика французская. И здесь тоже камин. Естественно, который тоже не работает. Он сделан для красоты, для интерьера. Ну, в общем, симпатичный. Но вот посмотрите, какие старинные, графика старинная. Там старая фотография, Беларука. В общем, очень интересный ресторанчик.
страшно-то как, господи, ужас.